Какой-то я квадратный. Ну и что? А хочу быть треугольным. В таком случае надо плечи со спиной подкачать. О, да, спину надо. Чтобы сделать спину шире, тебе надо тренить широчайшие и круглые. Понятно. А как? Для широчайших делай, во-первых, подтягивание, Ага. во-вторых, перевернутое подтягивание. А круглые? Для круглых делай поднятие в передний вис. Ой, что-то сложное. Если это тяжело, найди перевернутую лестницу, поставь ноги чуть дальше от рук и тяни себя только спиной. Ух, как болит. Пока этого хватит. От души. Хороший тренинг.